стала на исходе тяжелого дня, лишь смотрела бы в темные очи и сжимала в мозолях ладонь. Рядом с нами до бархатной ночи отдыхал бы стреноженный конь. Мы тонули бы в синем тумане и вдыхали прохладу реки, глядя вдаль, где за горкою манят деревенских домов огоньки. Мы бы слушали тихую речку, соловья на терновом кусту. Я надеюсь на скорую встречу и иду к дорогому мосту. А сейчас вот Надежда Федоровна, она пишет не стихи, ну или даже, я бы сказала, стихи в прозе. У нее такие интересные миниатюры. Она у нас так тоже актриса, играет в театре. Как называется ваш театр? Феникс. Снег идет. Идет снег, вокруг белым-бело, крыши домов покрыты толстым слоем снега. Он немного сползает вниз. Кажется, дом одел колпак и теплую зимнюю пижаму. Стоит, подбочились. Колпак съехал на ухо. Скоро уснет. Снег идет, идет, идет. Деревья, провода покрыты снегом. Вокруг все такое таинственное, словно в сказке. Снежинки крупные, падают, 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 тишина. Небо сделалось бело-серым и опустилось низко, сливаясь с сугробами на горизонте. Кажется, снег идти будет вечно, но странное чувство, это очень радует. На душе покой. Хочется долго-долго бродить по улицам, радостно ощущая на своем лице снежинки, или смотреть в окно, не отрываясь, стараясь проводить каждую снежинку взглядом. Думать ни о чем не хочется. Смотришь на падающий снег и не можешь насмотреться. Снег идет, идет, идет. Птиц не видно. Пережидают снегопад, сидят где-нибудь под застрехой, нахохлившись. Зеленые лапы ели чуть и видны из-под снега. От этого они стали еще наряднее. Яркий кисти рябин покрыты снегом. Красиво, глаз не отвести. Все замерло, все слушают тишину. Снег идет, идет, идет. Хорошо.